Вітаємо всіх на телеканалі Жовта річка. Актуальне інтерв'ю сьогодні в нашій студії Діана Соколова. Тема сумна. Добрий день, Діана. Хоча він для вас не добрий і вряд чи найближчим часом буде добрий. Так? Ви прийшли до нас з сумною новиною. Ми вже знаємо, на жаль, що померла ваша мама Зінаїда Йорівна Горгоць або Соколова. Її багато людей знають. помнят, як людину активну, добрую, и порядну. И в 57 років ей не стало. з якої причины и расскажите, кого вы в этом Будь Пожалуйста. 21 марта этого года моей мамочки Горго Динаиды Георгиевны, уважаемой многими в городе женщины и вообще просто любящей матери и светлого доброго человека не стало. Главная виновница этой трагической, как бы этого трагического события, наша семья, я и мой брат считаем Тугаеву Юлию Филимоновну зав терапевтическим отделением. Поскольку с самого начала поступления моей матери в больницу она поставила неверный диагноз бронхит и утверждая это до последнего часа моей матери фактически убила своей преступной халатностью, довела ее до смерти. Потому как и врачи скорой помощи, и врачи на приемном покое изначально, как только я вызвала скорую помощь, утверждали, что подозрение пневмонии у моей матери. И вообще по всему ее состоянию было видно, что это все-таки пневмония на что Юлия Филимоновна отрицала категорически это, назначала лечение как от бронхита. Несколько раз я к ней подходила и говорила, что матери стает все хуже и хуже от лечения, назначенное ею. На что мне отвечалось, что твоей матери 57 лет, она, мол, уже старая, у меня загибаются 20-летние люди здесь, Бронхит смертельная болезнь, как считает Юлия Филимоновна в 21 веке, Понимаете. так сказать, это был не бронхит, это была пневмония. Но она считает, что даже Бронхит смертельная болезнь в наше время. То есть, отказавшись делать снимок, снимок боковой легкого, она приговорила мою маму, я так считаю, не своевременно оказав ей помощь. Тобто її не провели навіть дослідження, не, якщо не навіть провели, було, да. були якісь сумніви, потрібно ж було дослідження провести для того, щоб доказати це чи не це так чи не так, да. уточнити діагноз. Да, вот именно. І крім того, я постійно, кожен день підходила, і говорила об ухудшенні состояния, просила провести рентген боковий, на що мені І Я буквально своїми силами там, через других людей. В общем, провела сама рентген маме боковой. И уже впоследствии, в последний день маминой жизни в реанимации, воспользовавшись накануне сделанным этим рентгеном боковым, врачи в реанимации констатировали пневмонию. То есть она уже была пневмония пятидневная именно. То есть ее можно было спасти. я именно обратилась в скорую помощь доставила свою мать вовремя для того, чтобы были оказаны нужные меры Її а зараз ви можете це доказати, тому що лікарі, мабуть, будуть доказувати, що вона поступила в лікарню вже в такому стані, що спасти її не можна було. А скільки вона днів була в лікарні? В лікарні вона була 5 днів. А хворіла вона скільки? Взагалі? Болела вона всього 6-7 днів. Взагалі, на вторий день я її визвала скорую, в воскресенье утром. тогда ще не було врача. Я вызвала ей скорую, ей дали капельницу вначале, капельницу без врача, то есть без Юлии Филимоновны. Дали просто обычную капельницу, так как подозрение было пневмония с антибиотиками, которая ей вначале помогла. Но после и того... было дыхать, да? Самое главное, да, о чем я забыла сказать, что с самого начала моей матери была, это называется гипоксия, ей тяжело было дышать, она хватала воздух, она боролась за каждый глоток воздуха, о чем я неоднократно э, говорила Юлия Филимона, мне она это сама видела, в принципе. И вот все пять дней, глотая вот воздух и не зная, что в реанимации находится кислородная маска, которая может спасти ей жизнь. Я спрашивала неоднократно, мне сказали, что в желтые воды, в городе желтые воды, такой маски нету, что есть только в Днепропетровске. То есть фактически она меня ввела в заблуждение и это очень ослабило организм моей матери. Она не спала 4 ночи из-за того, что не хватало кислорода, просто не поступала для того, чтобы она могла, грубо говоря, заснуть и плохо Ну, легенья, уже и она легкие уже плохо работали. И в пятницу, уже когда опять же без Юлии Филимоновны должен был быть обход в положенное время 9-10 утра в пятницу, ее не было на ее рабочем месте, я подняла панику, медсестры сбежались в палату моей матери, измерили, хотели измерить специальным аппаратом, который надевается на палец, пульс и наличие кислорода вместимость кислорода в легких. То есть этот аппарат газ уже на матери, он просто газ на ней, не работал. На что медсестры подумали, что просто аппарат вышел из строя. В такой же подобный аппарат есть еще в кардиологии, они послали другими мице в кардиологию. Выяснилось, что просто у матери уже не было достаточно кислорода в легких. При э, норме выше 90 у нее было 50, а пульс был 40. И только в таком состоянии, только уже в критический момент, когда она уже фактически ослабла совершенно, ее доставили в реанимацию. И оказывается, Юлия Филимоновна Тугаева зашла и сказала, что кислородная маска у нас есть в реанимации, ты будешь дышать кислородом. Но то, то, то она не поздно. знала про это, изгадала, устанет. Да, да. Достанию мыть? Чья? Да, да. Получается, ну как не знала, она то есть от меня скрывала. Я у нее несколько раз подходила к ней, спрашивала. Говорю, мама задыхается. Что? Что делать? Мать задыхается, она не дышит нормально, она не спит. Следственно не выздоравливает, слабеет организм. На что мне последовало, что в городе желтые воды у нас нету кислородных масок, не как ее, в общем. А чему она, Но это уже я до медики в питание адресую. Чему туди лекарь? Який лікував вашу маму? Не відправила її Дніпропетровськ. Як вона вважає, що в Дніпропетровську тільки така маска. В Дніпропетровську можна провести обстеження відповідні, щоб уточнити діагноз, і при бронхіті так не задихаються. Це ж розуміє будь-який лікар. Так. То есть это не было сделано, и это дает вам подставу скаржитесь правоохранительные органы. Уважаемые желтоводцы, сколько мы будем терпеть, сколько мы будем терпеть это издевательство, что люди, наши родственники будут умирать от несмертельных болезней. Ведь, как констатировали у моей матери впоследствии, причиной смерти явилась пневмония нижней доли правого легкого. То есть это даже не двустороннее пневмония, это болезнь, которая в 21 веке излечима. То есть это просто уму непостижимо. То есть, вы считаете, что если бы вы, вважаете, что, как бы вы просто в другую лекарню, або отвезли маму Днепропетровск, так? например, лекарню Мечникова, то это да, да, можно было бы и спасти, и все да, было бы добре. Да. Я в этом уверена. Просто даже уверена, в пятницу утром, когда я уже начала понимать, даже я, не врач, что состояние критическое. Я позвонила своему брату, который проживает в городе Днепропетровске, я его попросила, чтобы он забронировал место в клинике Мечникова. Так как сказала, что здесь кислородных масок нет в городе Желтые Воды, а маму надо спасать, я чувствую, что это именно причина основная, из-за чего она слабеет, из-за того, вы что не встали встали кислорода. Так, Это просто случилось все так быстро, так неожиданно, и я как человек, не имеющий медицинского образования, не смогла среагировать вовремя. Я понадеялась на то, что люди, которые обязаны выполнять свои обязанности, что они среагируют, которые должны спасать наши жизни, что они спасут жизнь моей матери. Уважаемый начальник медицинской части нашего города Желтой Воды, уважаемая администрация нашей больницы, я знаю то, что большинство врачей помогают людям и спасают жизни. Прошу вас обратить внимание на такого человека, не поворачиваться язык, назвать ее врачом, как Тугаеву Юлию Филимоновну, которая позорит Нашу больницу, весь наш город и вообще звание врача прошу провести расследование и отнестись к этому со всем вниманием, так как лично я знаю, что это не первый ее случай, так давайте же не допустим, чтобы еще кто-нибудь умер по ее вине. Діана Соколова також направила ось таку скаргу у медико-санітарну частину. Подібний лист мав надійти і в міську прокуратуру. В даний час медики очікують результати аналізів, тому не можуть компетентно відповісти на скаргу. Крім того, в медико-санітарній частині проходить службове розслідування щодо доктора Юлії Тугаєвої. Результати цього розслідування будуть відомі лише через тиждень. Отже, чекаємо відповіді на всі поставлені питання.